смех без причины – признак дурачины. И еще водочки под кебаб. Мы – эмансипированные мужчины, без баб. Часы с вынутой пружиной, а возлежит на тарелке краб. Тезуаростные мужчины, без баб. Слово «безбабье» еще в тумане, обретет суммарно масштаб. Ну, беседуют же с богом мусульмане, без баб. Вот Валера, дилер с Саратова, с детства несколько косолап. Кто бы знал об его косолапости, без баб. Или баба, глава издательства. Получается группа сдат, и поборы, и издевательства. Как на лошадь надеть пиджак. Без болтливости что не вынести. Без капканчиков вечных кап-кап. Без покровительской порно-невинности. Без баб. Без талантливого придыхания. Без словарного курабье. Драколы пока отдыхают. Без Б. Устаешь от семейной прозы. Мы беспечны, как семечек луск. Без вранья люксембургской розы. Люкс. Сжатые в зебрах ночные трещины. Достигается беспредел. Наша жизнь без радости женщина. Нам без разницы, кто сгорел. Рядом столик из разносолов. Стольник шефу от поп-сосков. От восьми длинноногих тёлок без мужиков. На абордаж пронеслось над пабом. И все рванули на абордаж. И стол, принадлежавший бабам, ножки вверх полетел на наш. И пошло. Визг, фуражки крабьи. Зубы на пол, как монпансье. Мой котеночек, ты мой храбрый. Уберите с меня свои грабли. Бьют швейцара СФСБ. Вот так и накрылась идея безбабья. Точно клякса под пресс-папье. Я бездарно иду домой. Все одежды мои развешаны. Пахнет женщиной распорядок мой. И стихи мои пахнут женщиной. Будто в небе открылась брешина. И мораль. Нифига себе. В каждой бабе ищите женщину. Но без «Б».